Начинаем новый проект по восстановлению велосипеда или, скажем, реконструкции, тюнинг. Значит, вот такой вчера мне достался велосипед горный, 26-е колеса в такой раме, дисковые тормоза, задние и передние. Значит, есть нюансы по велосипеду, есть затертости, есть ржавчина. Имеем поломанную ручку переключения передач задней звездочки. Это мы будем менять. Значит, имеем места ржавчины. Тут уже синей краской кто-то пробовал что-то там закрашивать. Имеем рассатавшийся тросик. Вот. Ну и в принципе нужно будет еще поменять камеру. Тоже лопнувшая камера у нас здесь. Значит, ну коротко, что планируется делать. Планирую я полный перекрас делать велосипеда. Вот. Сейчас плохо фокусируется. Так. Значит, полный перекрас планируем делать. И вот как раз таки нужна ваша помощь в плане этого. Все-таки думаю черный цвет основной оставить, но добавить либо черно-белый сделать, либо черно-красный, либо черно-желтый. Я в конце видео вставлю рисунки, и вот все-таки нужна ваша помощь, чтобы вы прокомментировали, каким же сделать, как покрасить велосипед. Так, значит, ну, в первую очередь планируется его помыть, почистить, приготовить, потом полный разбор, потом покраска, сборка, настройка, регулировка. В сети в следующих видео отдельно буду показывать, как настроить переднюю каретку, переднюю перекидку, как настроить заднюю перекидку, как настроить это все с ручками. Ну и да, кстати, опять же таки возникает у меня вопрос с ободами. Либо оставить их в родном цвете, либо их покрасить тоже как бы либо в белый, либо в желтый, либо в красный. Вот, пожалуйста, дайте комментарий, как лучше можно сделать, чтобы было красиво, симпатично. Вот. Так что, ну, начинаем наш новый проект. Жду ваших комментариев. Спасибо.